Еще будет зима, еще ветры подуют холодные, еще голосом вьюг разразится метель и пурга. Чтобы нас испытать, будем ли для спасения пригодные, или силы не станет, когда нас облягут снега. Но к концу все подходит, и время настало последнее. Как нам нужно, друзья, дорожить им, пока еще есть, запасаться елеем, чтобы жизнью прожить здесь победною, пока ночи еще не настигла нас мрачная тень. Очень скорое лето закончится благоприятное, когда Бог своей милостью щедрой рукой проливал, когда были мы им по-отцовски любовью обласканы, и как щедро Он нас, как детей своих, благословлял. Но к концу все подходит, и время настало последнее. Как нам нужно, друзья, дорожить им, пока еще есть, запасаться елеем, чтобы жизнью прожить здесь победною, пока ночи еще не настигла нас мрачная тень. Будет трудно потом, если мы без запаса останемся, а пройти нужно нам через все и в борьбе устоять. Где мы силы возьмем, коль сегодня мы не постараемся, чтобы их в тесном с Богом общении приобретать? Может, нужно нам будет оставить все нами нажитое и пойти к Иисусу, за стан поругания неся. Но недолго мы будем оставлены или забытые. Любит Он, как Отец, Сына в жертву за нас принеся. Будем твердо держаться Господнего обетования, будем верны Ему, чего б нам не стоило то. Не оставим, друзья, никогда своего упования, ведь от Божьей любви отлучить нас не сможет ничто. Ни метели, ни вьюги, ни ветры с пургою холодною, Бог своей любовью всегда будет нас согревать. А пока время есть благодатного лета Господнего, о котором когда-то потом будем лишь вспоминать. Ни метели, ни вьюги, ни ветры с пургою холодною, Бог своей любовью всегда будет нас согревать. А пока время есть благодатного лета Господнего, о котором когда-то потом будем лишь вспоминать, о котором когда-то потом будем лишь вспоминать. Слава Иисусу! Молились женщины.